Hello, dear students. Welcome to our English lesson. And today our topic is water is life. I guess you all agree with this opinion, right? With this sentence. And today we will prove that one more time. Здравствуйте, дорогие студенты. И сегодня у нас тема water is life. То есть вода — это жизнь. И давайте сегодня рассмотрим, почему, right? Okay, let's get started. So, firstly, to learn the importance of water, let's think about ancient cities. Давайте подумаем о первых городах. Например, let's take an example of ancient Egypt. As you know, the cities in Egypt were made alongside the river Nile. Если вы посмотрите на карту, вы можете увидеть то, что first civilizations, первые цивилизации and first cities were built along the river Nile. And why was that? Почему так было? Because when there is water, there is plants, there are animals, and where there are plants and animals, people can live and people can produce their products and can make a lifestyle. So let's continue. Now, мы узнали, почему важна вода именно в моментах, когда мы строим города. Now, let's take an example of London, the capital of United Kingdom. I want you to have a close look at the map and tell me, what do you think? Why did people build London in this place exactly? So, look at it. What do you see? Right? Yes, we see here a river. The river Thames, right? Because London is built around the river Thames. And if we discuss the question, what special features does it have? У нас тут перевод special features — это особенности. То есть какие особенности были у этого места? Подумайте, какие были. Yes, you're right. There is a river, right? То есть у нас тут есть река, которая which supports the life, которая поддерживает жизнь. And here is a funny map there. И тут у нас есть интересная карта, which shows all the beautiful sightseeing places of London. And you can see that they are all built along the River Thames. Okay, so we learned and we found out that in the building of cities, rivers, oceans, seas are important, and seas and rivers are actually water, right? Okay, let's move on. Now, as we found out some important features of water, so I want to ask a question. So, is it useful to have a river and sea in a city? Why and why not? Давайте переведем этот вопрос. Важно ли или полезно ли иметь какие-то реки или моря в городе? Почему да, почему нет? So, as we looked through the most famous cities like London, right? We know that having river or sea is really important. So let's have a look. Why? Давайте просмотрим, почему важно иметь реку and or sea, моря, in a city, в городах. First one, we use water in our daily life. То есть мы пользуемся водой in our daily life. You know what's daily life, right? It's kind of thing that we do every day. So can you give examples of the usage of water for daily life? What is it? Yes, we drink it. What else do we do? We wash, right? We wash ourselves, we take a bath, we wash our clothes. What else do we do? So, yes, we cook food as well with the help of water. Now, let's move to the second part. We use water in agriculture. You can ask, what is agriculture? Что такое agriculture? Это сельское хозяйство. It means that we use water to grow plants, to grow crops, to sell them later in the shops, right? То есть мы используем воду в сельском хозяйстве. И here I want to tell you that water, слово water, вы знаете, что это вода, она также может использоваться как глагол в значении поливать. Поэтому мы говорим поливать урожай, это water crops. Следующая часть, we use water as transportation. What is transportation? Это транспортные средства или перевозка. Получается, мы используем воду как транспорт, right? I mean, not transport itself, but as a way of traveling. Because we have ships, boats, ferries on water. And these are three important parts of using water in our daily lives.
Значит, мы узнали то, что мы используем воду in our daily life by washing, by drinking, by what else? We take a bath, right? We wash our clothes and we cook food. Next part. We use water in agriculture. It means we water crops, поливаем разные урожаи, we water plants. And the third one, that we use water as transportation. It means we travel on water. Like we travel on ships, we travel on boats. Okay, let's move on. Now, guys, we are going to read a really interesting text, parts of a text, which tells us all the importances of water. And before we read that, I want you to have a close look at the word list. Я бы хотела, чтобы вы просмотрели эти слова. And if you don't know, write them down. Если не знаете, запишите, because we'll have them later. So the first word is exist. Повторяйте за мной. Exist. Это существовать. For example, I can say, without water, we could not exist. То есть без воды мы бы не существовали. And this is really true, right? Okay, second one. Important. Important. Ну, я думаю, вы знаете, что это слово означает важный. Third word. Use. Use обозначает использовать, и мы должны его правильно произносить. Значит, как мы произносим? Yes, use. Например, можно сказать, что мы используем воду для сельского хозяйства. We use water for agriculture. Next one. Intelligently. Intelligently. Это умно. Например, я хочу дать совет вам. Use water intelligently and carefully. Пользуйтесь водой умно и очень осторожно, because water is really scarce. So, next one is carefully, то, что я упоминала в предыдущем предложении. Careful обозначает осторожно. As I said, use water carefully. Пользуемся водой осторожно. Okay, next one, seem, повторяем, seem, это казаться. Next one, need. Я думаю, вы знаете это слово. Это слово обозначает нуждаться, need. Next one is transportation. Вы недавно увидели это слово, right? Transportation. And the next one is agriculture. Знаете, что такое agriculture? Yes, это сельское хозяйство. And the next word is glaciers. Glaciers — это ледники. Вы подумайте, what is the connection with water? Какая связь, right, with water? Because glacier is water, потому что ледники — это и есть вода. Okay, and the last one is recycle. Recycle — это перерабатывать. Вот, например, эта картинка обозначает переработку. То есть recycle — перерабатывать. Okay, let's go on. Now let's read some useful information about water. So, first of all, I want to draw your attention to the expression water is life. And I want to ask you, so, what does it mean? Что это обозначает? And why people say this? So, why do we say that water is life? Почему мы говорим, что вода — это жизнь? Давайте просмотрим. So, first sentence. Without water, we could not exist. Это то, что я недавно повторила. Без воды мы бы не существовали. И это действительно true. And next one. We must use it intelligently and carefully. Это тоже было недавно. Давайте переведем. Что тут написано? Мы должны использовать воду умно и осторожно, конечно. Okay. Next one. It may seem we have more water than we need. But, unfortunately, this is not true. Давайте посмотрим, какие слова тут есть, которые мы недавно прошли. Тут у нас есть слово seem, right? Тут у нас есть слово need. Давайте переведем. May обозначает возможно. It may seem we have more water than we need. То есть, возможно, кажется, что у нас есть больше воды, чем нам нужно. But, unfortunately, this is not true. Но, к сожалению, это неправда. И мы сейчас узнаем, почему. Чуть дальше. Okay, we need water for cooking, bathing, transportation and agriculture. То есть нам вода нужна для готовки, чтобы принимать душ, да, купаться, для транспорта и также для сельского хозяйства. Следующая часть. We eat seafood and animals. And this is really true, right? То есть мы из воды не только пьем, а также we eat some seafood and animals. Next one. We use water to grow crops. Значит, у нас тут есть слово use. Что обозначало слово use? Да, это использовать. Значит, мы используем воду to grow crops. Grow — это выращивать урожай. And the most important part, самый важный момент. Most of the water on Earth, about 97%,
is salt water in oceans. Про это знаете. Тут что написано? Most of the water, большая часть воды, около 97% is salt water in oceans. Salt water – это соленая вода. Only about 3% of Earth's water is fresh water, and most of this in ice caps and glaciers. Such a surprising fact, right? Maybe for some of you. It's written here that only 3% is fresh water. I mean, among all of this water, only 3% is fresh, only 3% we can drink. And most of it is in ice caps and glaciers. Glaciers, мы это слово недавно прошли, right? Обозначает ледники. Большая часть воды у нас находится в ледниках, питьевой воды. Okay, now guys, fun fact for you, additional fun fact. There will never be more water on Earth. It's written here. The same water is simply being recycled over and over again. And just think, the water we're using now is just the same with the water dinosaurs drank and used to drink millions of years ago. So I guess this is fun, right? To find out that the same water we drink nowadays is the one that dinosaurs also drank. And it means that water doesn't change. We have the same amount. It's recycled. То есть вода перерабатывается. It means it rains and then it evaporates, right? Поднимается на воздух опять же. And it means that we have the same water always. Okay, so this was really useful information. Now, let's do some interesting reading exercises. Let's go on. So, here you need to read these two sentences and try to fill them with appropriate information, okay? So, the first one is, water is important because. Что такое было important? Да, это важно. И почему же важно нам вода? So, let's give some options why water is important. Почему? So, what can you say? Yes, it's important because we use it everywhere and every day, right? Without water, we could not exist. То есть без воды мы не смогли бы существовать. Second one. Fresh water is only of all water. Fresh water – это какая вода? Питьевая, yes. And если мы говорим про всю воду на Земле, какая часть у нас fresh water? Do you remember? Was it 97%? I guess no, right? It was only 3%. So we can say, fresh water is only 3% of all water in the world. Okay, I hope you got it. Let's move on and do the next exercise. Okay, so this is true-false exercise. I hope you know this kind of tasks, right? It means that if sentence is true, you need to say it is true. If sentence is not true, you need to say it's false. So, let's read it. The first one. Water is unnecessary for transportation and agriculture. Что такое unnecessary? Unnecessary обозначает ненужный. So, here it's written. Water is unnecessary for transportation and agriculture. Это же true, right? Of course, no. Конечно же нет, because water is important for agriculture. And that's why here the sentence is false. Okay, good job. Let's move on. Second one. Most of the water on Earth is drinkable. So let's translate. Most of the water on Earth is drinkable. Что такое было most? Yes, это большинство. Значит, большинство воды на Земле drinkable, это питьевая. So, is it true? Конечно же, true, right? We can drink water from oceans? No, of course not. We cannot drink water from oceans because they are very salty. It means that this sentence is also what? Yes, false. Let's move on. The third one. The quantity of water on Earth is the same as it was in the past and will certainly be the same in the future. Edible fun fact, right? That quantity of water on Earth is the same. Количество воды на Земле остается одинаковым, таким же, как оно было в прошлом. Is it true? Yes, of course it is true. Good job, guys. Let's move on. The third and the last exercise for you today. Some information and task for you. First, let's have a look. There is no life without water. We know that, right? We talked about it many times today. But water is wasted by man's activities.
Yes, water is used by men's activities a lot, right? But by activities that we do every day. There is less and less water, so we must do our best to save it. Is it true? I guess yes, right? There is less and less water every day because we use it for different purposes and sometimes we waste it. For this reason, we need to save it. Now, the question is, so what can we do to save water? Save water – это сохранить, right? Сберечь. Что мы можем сделать для того, чтобы сберечь воду? So there are some options that we and you can do to save water, and you can tell your friends to do the same. So we save our planet, right? Let's have a look what you can do, what I can do and you can do. Don't throw rubbish in the rivers. Yes, guys, this is really important. What does mean don't throw? Что такое throw? Throw – это бросать, а rubbish – это мусор. So, значит, we shouldn't, we mustn't throw rubbish in the rivers. Мы не должны бросать мусор в воду, right? Second, water is life, don't waste it. Do you know what's waste? We'll talk about difference later. So, как мы знаем, вода – это жизнь, поэтому не должны тратить ее впустую. Next one, don't leave the water taps in the home open. So look at this expression, don't leave the water taps in the home open. То есть не нужно оставлять кран открытым. Tap – это краник, а leave – это покидать. So we shouldn't leave, we mustn't leave the water open in the home. Next one, repair the leaking taps and pipes. Sometimes when we're walking in the streets, we see that there are some damaged pipes which have lots of water, right? And if we have the chance, we need to repair them. Мы должны починить такие неполадки, если протекает вода, because water is wasted. Next one. Water the garden when necessary. Тут в каком значении идет слово вода? Вода сад? Нет, конечно, поливать сад, right? Поливать сад, когда нужно. So you shouldn't water anytime. You need to water your garden only when it's necessary. And the last one, schools should make the pupils aware of the importance of water. Значит, школы должны предупреждать учеников о важности воды. Что мы сегодня делаем, right? Now, guys, task for you. I want you to think about all the possible things that you can do to save water and write down them on your notebooks, okay? Значит, вам нужно будет продумать, что вы сможете делать, чтобы сберечь воду и написать на своей тетрадке. So, now, I want you to look at the map of Tashkent. And why do you think people built Tashkent in this place exactly? And what special features does it have? About that, I want you to think about it yourself and write all your ideas on your notebook. So, you have two tasks for today. First, you need to write all the special features Tashkent has for its location, for its place, and also you need to write all the things that you and I can do to save our planet. So, this is all about our today's lesson. See you next time. Здравствуйте, ребята! Сегодня в 7 классе урок алгебры. Тема – повторение курса математики 5-6 классов. Сегодня на уроке устный счет, решение уравнений, решение задач и задание для закрепления. Вычисляем устно. Минус 2,3
плюс 4,7. Здесь можно от 4,7 отнять 2,3. И ответ 2,4. Минус 8,4, минус 10. Обратите внимание, минус 8,4 и минус 10. Значит, надо сложить модули чисел и поставить перед ответом знак минус. 10 целое число, значит, добавляется к целой части. И наш ответ минус 18,4. Следующий пример. 2/5 умноженное на минус 5/8. Здесь 5 и 5 сокращаются, 2 и 8 тоже сокращаются. Получается минус 1/4, но мы его можем написать в виде десятичной дроби. И наш ответ минус 0,25. Продолжаем решать устно. Минус 1 плюс 1/8. Здесь минус 1 можно представить как минус 8/8. И тогда ответ будет минус 7/8. Минус 3 разделить на минус 5. Когда делим отрицательное число на отрицательное число, то получается положительное число. 3/5 можно написать в виде десятичной дроби, и у нас получается 0,6. Следующий пример можете написать в тетради. Читаю. 43,68 разделить на 1,4 минус 3 умноженное в скобках 0,312 плюс 0,56 умноженное на 1,5. Первое действие выполняется в скобках. Это умножение. 0,56 умножаем на 1,5. Ответ 0,588. Следующее действие тоже в скобках. 0,312 плюс 0,588. Ответ 0,9. Следующее действие за скобками. Это умножение. 0,9 умноженное на 3. Получаем 0,27. Следующее действие – это деление. 43,68 разделить на 1,4. Получаем 31,2. И последнее действие – это вычитание. 31,2 минус 0,27. И наш ответ – 30,93. Давайте попробуем решить следующее уравнение. 4х минус 8х равно 2 умноженное на минус 1 плюс 18. В левой части у нас получится минус 4х, а в правой части 2 надо умножить на минус 1. Получится минус 2 плюс 18 и минус 4х равно 16. Здесь находим х. Х равно 16 разделить на минус 4. И х равен минус 4. Запишите следующее уравнение. 12х минус 6х равно минус 24 плюс 9. В левой части у нас получается 6х, а в правой части минус 15. Итак, х равно минус 15 разделить на 6. Ответ минус 2,5. Давайте проверим уравнение. Вместо х нужно подставить минус 2,5. Получается выражение 12 умноженное на минус 2,5 минус 6 умноженное на минус 2,5 равно минус 24 плюс 9. 12 умноженное на минус 2,5 получается минус 30, а минус 6 умноженное на минус 2,5 получается плюс 15. Минус 30 плюс 15 – это будет минус 15. И в правой части у нас получается минус 15. Значит, равенство верное. А теперь попробуем решить задание из учебника. Номер 18.
Среднее арифметическое 5 чисел равно 18,4. Среднее арифметическое этих же чисел и еще одного числа равно 20. Найдите добавленное число. Напоминаю, что среднее арифметическое двух чисел находится по формуле а плюс b разделить на 2. Или мы его можем написать в виде дроби в числителе а плюс b в знаменателе 2. В нашей задаче число слагаемых 5, значит, мы сумму 5 чисел должны разделить на 5, и у нас среднее арифметическое должно равняться 18,4. Значит, так как мы не знаем, чему равна сумма этих 5 чисел, мы его можем взять как x. И тогда у нас получается уравнение. X разделить на 5 равно 18,4. Отсюда можно найти x. 18,4 умножаем на 5. И наш ответ 92. Мы нашли сумму 5 чисел. Продолжаем решать. К этой сумме добавляется еще одно число. Давайте его обозначим как y. Тогда у нас 92 плюс y — это будет сумма 6 чисел. Так как нам известна сумма этих 6 чисел, оно равно 20, мы можем составить следующее уравнение. 92 плюс y разделить на 6 равно 20. Решаем уравнение. 92 плюс y равно 20 умноженное на 6. 20 умноженное на 6 это будет 120. Чтобы найти y, от 120 отнимаем 92 и получаем 28. Значит, ответ, добавленное число, это 28. Следующая задача. Автомобиль проехал 1,5 часа со скоростью 64 км в час и 4,5 часа со скоростью 70 км в час. Первый вопрос. Какой путь прошел автомобиль? И второй вопрос. Какова средняя скорость автомобиля? Перед тем, как решить эту задачу, мы должны составить краткое условие. Первое. Время, то есть t1 у нас 1,5 часа, скорость 64 км в час. Чтобы найти первое расстояние, нужно время умножить на скорость. Значит, 1,5 умноженное на 64 равно 96 км. Это первоначальное расстояние. Теперь находим второе расстояние. S равно 4,5 умноженное на 70. Ответ 315 км. Чтобы найти общее расстояние, мы должны первое и второе расстояние прибавить. 96 плюс 315 получается 411 км. Чтобы найти среднюю скорость, нужно общее расстояние разделить на общее время. А общее время у нас равно 1,5 плюс 4,5 это 6. Значит, 411 делим на 6, получаем 68,5 км в час. Записываем ответ. Общее расстояние 411 км и средняя скорость 68,5 км в час. Следующее задание из учебника номер 21. Найдите неизвестный член пропорции. Дана пропорция 3,5 разделить на x равно 2,4 разделить на 4,8. Здесь мы используем основное свойство пропорции. Произведение средних членов пропорции равно произведению крайних. Получается выражение 2,4 умноженное на x равно 4,8 умноженное на 3,5. В правой части у нас получается 16,8. Чтобы найти x, нужно 16,8 разделить на 2,4. И наш ответ 7. Значит, x равен 7. А теперь проведем блиц-опрос. Даны числа минус 11 и 3.
вы должны ответить на следующие вопросы. Быстренько ответить и написать ответы. Первый вопрос. Чему равны модули? То есть модули чисел минус 11 и 3. Записали. Следующий вопрос. Какое число больше? То есть какое число больше, минус 11 или 3? Два целых числа между ними. Значит, записывайте два любых числа, которые находятся между минус 11 и 3. Два числа больше обоих чисел. Следующий вопрос. Два числа меньше обоих чисел. Сумма чисел. Разность этих чисел. И произведение. Если вы готовы, давайте проверим ответы. Чему равны модули чисел? Модуль минус 11 – это 11, а модуль 3 равно 3. Какое число больше, минус 11 или 3? Больше 3. Два целых числа между ними. Ну, например, можно подобрать минус 1 и 0. У вас может быть другие варианты. Два числа больше обоих чисел, допустим, 4 и 5. Два числа меньше обоих чисел, минус 12 и минус 13. Сумма чисел, минус 11 плюс 3, это будет минус 8. Разность этих чисел, минус 11 минус 3, получаем минус 14. И произведение чисел минус 11 и 3 – это минус 33. Надеюсь, наши ответы совпали. А теперь запишите задание для закрепления. Номера 17, 20 и 21 на странице 5. На этом мы сегодня закончили. Всем удачи, до свидания. Пошаговая инструкция регистрации в Edumarket. Для того, чтобы зарегистрироваться в Edumarket, необходимо зайти в приложение и выбрать персонажа. Нажимаем кнопку «Регистрация». Затем нажимаем кнопку «Логин» и «Создаем». Выбираем пол. Заполняем ячейку «Год рождения». Выбираем страну. Далее создаем пароль. После всех операций нужно повторить пароль. Для ввода дополнительной информации о себе можно внести следующие данные: имя, фамилия, электронная почта, номер телефона. Далее нажать кнопку «Сохранить». Данный ввод информации не обязателен. Нажмите в правом верхнем углу слово «Пропустить». После завершения регистрации вы можете полноценно насладиться игрой. Также возможен пробный вход без регистрации. Здравствуйте, меня зовут Наталья Сергеевна. В 7 классе мы будем много говорить об информации. На этом уроке мы с вами поговорим о действиях с информацией. На этом уроке вы узнаете об информационных процессах, о понятии объекта, типах действия над информацией, видах информации и свойствах информации. Информационные процессы, что же это такое? До сегодняшнего дня из жизни школьных предметов вы получили информацию, которую было необходимо сохранять для дальнейшего использования в тетради или в альбоме в виде текста, чертежа или рисунка, например, на уроках рисования или русского языка. Некоторую часть информации вы запоминали, другую, используя тетрадь, записали и при необходимости можете ею воспользоваться, например, в виде конспектов. С годами накопленная информация углубляется и расширяется. Например, вы со второго класса учите английский язык, и со временем ваш словарный запас увеличивается, дополняя ваши знания о предметах и процессах, то есть на всех ваших уроках. Вы ознакомились с такими действиями, как создавать, собирать, искать, хранить, передавать, принимать, измерять, использовать, обрабатывать, копировать, воспринимать, запоминать, преобразовывать, распространять, делить на части, упрощать, объединять, формализировать, кодировать, разрушать и так далее. То есть вы копировали информацию, сохраняли, например, в виде стиха и передавали ее на уроках литературы. Информационные процессы – это все процессы, связанные с определенными операциями в работе с информацией.
Информационный процесс, иначе можно сказать, что это любые действия, выполняемые с информацией. Что же такое объект? Объект в информатике – это то, над чем вы работаете. Или, например, урок, на котором вы сидите и получаете информацию. Это тетрадь, в которой вы сохраняете информацию. Это стих, который вы учите, или рисунок, который вы рисуете по заданию учителя рисования. Итак, обычно объектом называется вещь, на которую направлено внимание человека. Событие, процесс, операция, свойства или отношения. В информатике это предметы, процессы, явления материального или нематериального свойства, рассматриваемые с точки зрения их информационных свойств, их называют информационные объекты. Какие же они бывают? Материальные, например, животные, книги, пейзаж, нематериальные – это сочинение, это музыка. Объекты бывают, объекты-предметы – это то, что мы можем увидеть, взять в руки, например, мы говорили о животных. Объекты явления, например, радуга, дождь, утро. И объекты процесса, например, урок или сейчас проходящая запись урока. Типы действий с информацией. Поиск, обработка, хранение, использование, передача и информационная защита информации. Об этих действиях мы с вами поговорим сегодня подробнее. Итак, как же мы ищем информацию? В виде наблюдений, поиска в интернете информации. Основная цель поиска – фильтрация, разделение полезной и нужной информации от информационного мусора. Вы должны понимать, что на данный момент может быть информационным мусором. Вы ищете, допустим, информацию по геометрии, и в данный момент информация о химии для вас будет информационный мусор, и наоборот. Хранение информации. Где же оно у нас хранится? В первую очередь можно говорить, что хранение информации в клетках ДНК – то есть ваш генетический код, который вы передаете и вам был передан с поколениями. Если говорить о хранении информации с точки зрения информатики, это были перфокарты и перфоленты. Конечно, хранение информации – это книги. Это видео и фотопленки, лазерные диски, дискеты, винчестеры и, конечно, всем знакомые флешки. Как же мы обрабатываем информацию? Выполнение какого-либо действия с одной информацией для получения другой. Например, вам дали задание нарисовать рисунок, вы услышали звуковую информацию и в виде рисунка вы ее преобразовали на бумаге. Означает выполнение необходимых операций над одним информационным объектом и его преобразование в другой объект. Делится на два вида. Обработка информации изменением содержания в цели получения новой информации. Обратите внимание, изменение содержания. А второй вид – обработка информации, не изменяя содержание в целях изменения вида информации. То есть, если вы взяли листочек и отсканировали его, и увидели его на мониторе, содержание информации не изменилось, а вот вид изменился. И пример, когда вам сказали нарисовать что-то, это был звук, а когда вы нарисовали, конечно, вид изменился. И содержание тоже поменялось. Итак, когда мы обрабатываем информацию, у нас есть входная информация. Это информация, которую получает человек или устройство. Дальше мы ее преобразовываем, и у нас получается выходная информация. Это информация, которая получается после обработки человеком или устройством. Давайте посмотрим примеры обработки информации. Таблица умножения. Входная информация. Множители. Например, 7 умножить на 8. При помощи правил арифметики мы умножаем, и у нас получается выходная информация 56. Следующее. Определение времени полета рейса Ташкент-Нукус. Как мы определим? Если у нас есть время вылета из Ташкента и время прилета, путем вычитания
времени, у нас получится время в пути, то есть время прилета минус время отлета. Продолжаем. Давайте представим себе, что у нас шпионский фильм, и наш резидент должен получить шпионскую шифровку. Он ее получает, это входная информация, он ее расшифровывает, для каждой шифровки свой код, и получает дешифрованный текст, информацию, которую он может использовать. Следующий пример – это, например, ситуация в больнице, постановка диагноза болезни. У нас жалобы пациента, результаты анализов – это входная информация. Знание и опыт врача – это правило преобразования. И на выходе у нас получается диагноз и лечение. Как же у нас передается информация? У нас есть источник, канал связи и получатель. В данном случае я – источник информации. Вы, сидящие перед телевизором, – получатели. А канал связи – это телевидение. Передача информации – это целенаправленный процесс, в результате которого информация передается от одного объекта к другому. Но у нас бывают и помехи, например, если у нас неполадки с телевидением. И у нас должна быть защита от помех. Кодирующее устройство, необходимое для преобразования информации, форму, удобную для передачи. А декодирующее устройство преобразует информацию в форму, понятную получателю. В процессе передачи информации может утрачиваться, искажаться. Это происходит из-за различных помех на каналах связи и при кодировании и декодировании. Как же мы должны защищать? О защите информации мы подробнее будем говорить на следующих уроках, а сегодня мы просто перечислим. Для защиты информации используют различные способы защиты. Контроль доступа, разграничение доступа, дублирование каналов связи, криптографические преобразования информации с помощью шифров. Каких видов бывает информация? Сигналы делятся на непрерывные аналоговые и дискретные или иначе цифровые. Давайте приведем примеры. Аналоговая, непрерывная, непрерывно воздействующая на человека информация называется аналоговой. Состояние погоды, время – это пример непрерывной информации. Также, если мама напевает колыбельную ребенка, это, конечно, непрерывная информация. Аналоговый телефон. Если вы говорите громче, то и вас, ваш собеседник тоже слышит лучше. И граммофон, патефон или проигрыватели дисков – это тоже аналоговая информация. То есть в зависимости от бороздок на пластинке, и вы слышите соответствующий звук. Дискретная или цифровая информация. Прерывистый вид информации. Он называется дискретный. Самый яркий пример – это информация в компьютере или вам известных, естественно, сотовых телефонах. Очень важный момент – это свойства информации. Обратите внимание, три у нас выделено – это основных. Основные свойства – это ценность, полнота, достоверность. И три очень обязательных и желательно, чтобы они всегда были у информации. Это объективность, доступность и понятность. Давайте поговорим подробнее. Ценность или актуальность. Способность информации быть ценной, соответствовать нуждам потребителя в нужный момент времени. Например, в этом году у вас новый предмет химия, и вы будете изучать таблицу Менделеева. На этом предмете она вам необходима, а на уроке геометрии она вам не будет актуальной или нужной. Полнота информации. Свойство информации, исчерпывающей до данного потребителя, характеризовать отображаемый объект или процесс. В данный момент, видите, у нас билет на самолет, но часть информации у нас закрыта, и она для нас неполная. Также примером неполной информации может быть неполный адрес на конверте. Например, если не указана улица или дом, тогда этой информацией воспользоваться невозможно. Достоверность информации. Свойство информации не иметь скрытых ошибок. Достоверная информация со временем может стать недостоверной, если устареет или перестанет отражать истинное положение дел. Дезинформация – заведомо ложная информация. Яркий пример устаревшей информации – это, например, учебники информатики, первые учебники 80-х годов. Они не стали ложной, но они стали недостоверно устаревшие.
объективность информации, общая для всех информация, не зависящая от мнения или суждения кого-либо. Данный вид информации можно получить при помощи измерительных приборов, например, секундомера, если мы замеряем время пробега спортсмена, например. Доступность информации. Свойства информации, характеризующие возможность получения данным потребителям. Это понятно. Понятность информации. Свойства, характеризующие выраженность на понятном языке для получателя. Представим себе, что вы получили письмо на незнакомом вам языке. Конечно, вы воспользоваться этой информацией не можете. И такой пример. Это учебник химии на немецком, на английском и, конечно, на вам понятном русском языке. Давайте закрепим. Мы будем продумывать ситуации, кто в этой ситуации источник, а кто приемник. Мальчик читает книгу. Кто источник? Что является источником? Книга. А приемник информации – мальчик. Мама смотрит новости по телевизору. Источник информации – телевизор, приемник – мама. Сардор и Бехруз разговаривают по телефону. В данном примере и Сардор, и Бехруз являются и источником, и приемником информации, потому что они передают друг другу информацию, беседуют в режиме диалога. Учитель объясняет урок. Источник – учитель, а приемник – ученики класса. Продолжаем. На железнодорожном вокзале диктор объявляет о прибытии поезда. Источник – диктор, а приемник – все пассажиры. Коля в магазине покупает конфеты. Источник – продавец магазина и мальчик Коля. И кто у нас приемник? Тоже и то, и другое. И Коля, и продавец. На дороге стоит знак «Стоянка запрещена». Тут очень интересно, что информация передается в виде знака. Она не передается в виде текста или в виде ценника. Она передается в виде знака. Мы подробнее будем проходить буквально на следующем уроке. Это информация для всех проезжающих водителей. Они являются приемниками. Очень интересно, что информацию можно обрабатывать при помощи чисел и задавать вот такие числовые ряды. Эти числовые ряды задаются при помощи какого-то закона. Эти тесты, вот тестовые задания такого типа, они встречаются в тестах на IQ. Давайте мы с ними поработаем. Числовой ряд 1, 4, 9, пропущенное число и 25. Здесь нам нужно продумать, по какому закону этот ряд организовывался. Давайте представим. 1, 4 и 9. 4 – это квадрат двойки, 3 – это квадрат тройки. Дальше у нас пропущено и 25. Мы нашли наш закон. Это квадраты чисел подряд от 1 до 5. И пропущено у нас 4 в квадрате, то есть 16. Посмотрите, у нас 128, 64, 32, пропуск, нет числа, и 8. Если посмотреть, эти числа различаются тем, что они делятся на 2. Если 128 разделить на 2, будет 64. 64 мы делим на 2, будет 32, пропущенное число, и 8. 32 разделить на 2, будет 16. Значит, у нас пропущено 16. Также мы можем сказать, что это степени числа 2. 8 – это 2 в третьей степени, 16 – это 2 в четвертой, 32 – в пятой, 64 – в шестой и 128 – это 2 в седьмой степени. Очень интересно следующее задание. Оно непонятно. 1, 2, 3, 5. Нужно продумать, а какой же у нас ряд? Он странно у нас образовывается. Но здесь у нас есть очень интересный закон. Посмотрите. Первое число плюс второе равно третье. То есть 1 плюс 2 равно 3. 2 плюс 3 равно 5. Это у нас ряд чисел Фибоначчи. 3 плюс 5 – это 8. 8 плюс 5 – 13. 13 плюс 8 – 21. Давайте посмотрим. 8, 13. Это такой ряд чисел, способ задавания ряда чисел. Четвертое задание сильно отличается от предыдущих. Почему? Мы тоже должны найти закон, по которому у нас образуется число в скобках. Здесь у нас ряд, а здесь закон, по которому образуется число в скобках.
И давайте посмотрим, у нас 10, 15, а в скобках 50. Давайте порассуждаем. 10 плюс 15 – 25. 25 умножить на 2 – 50. По этому же закону у нас образуется число в скобках внизу. 17 плюс 20 – это 37, а умножаем на 2 – 74. Задание для самостоятельной работы. Вы его выполните сами. Прочитайте страницы учебника с 9 по 16. Выучите все определения. Выполните задание 3, 4 и 5 со страницы 16-17 учебника. В третьем задании вам встретится то, что мы проходили только что. И задание должны выполнить по этому же принципу. Там вам встретится задание с английским алфавитом. Учитывайте при выполнении задания, что у нас у каждого, каждой буквы может быть порядковое число. То есть A – это 1, B – это 2 и так далее. Давайте посмотрим, как вы будете выполнять еще два задания. Да, это графический вид информации. Вы должны написать это в виде текста. То есть вспомните дроби. У нас поделено на 8 частей, значит, каждая часть 1/8. Посмотрите, какие части закрашены. Здесь у вас треугольник с тремя одинаковыми сторонами. Вспомните, как он называется. И посчитайте успеваемость у каждого столбца, сколько делений. Следующее задание, посмотрите, у нас знак дорожного движения, треугольник с двумя одинаковыми сторонами, посмотрите, четырехугольник с четырьмя одинаковыми сторонами, вспомните, и посмотрите, вспомните формулы. Я надеюсь, вы выполните задание с удовольствием. Спасибо за внимание, до свидания. Где начинается точка отсчета важных моментов нашей жизни? С первым вздохом, с первым шагом или же с первыми собственными открытиями? С осознанием, что не все так просто, что многое можно преодолеть, поверив в себя, в волю, в свою цель. В победу, которая может быть так близка, но остается так недосягаема. Но я не одна. Рядом со мной идет наставник, который укажет, как пройти этот непростой путь. Задаст ориентиры, в решающий момент скажет нужные слова. Что приведет нас к триумфу, нашему общему триумфу. Здравствуйте, уважаемые учащиеся! Я рада приветствовать вас у нас на уроке химии. И тема сегодняшнего урока – практическая работа номер один – знакомство с правилами техники безопасности в кабинете химии. Уважаемые учащиеся, на прошлом уроке мы с вами говорили о лабораторной работе на тему вещества и их свойства. В чем же разница между практической и лабораторной работой? Вы должны четко понимать разницу в том, что практическая работа – это обобщение определенной темы, а лабораторная работа входит в состав урока и является закреплением данной темы. Приступим. Для повторения пройденной темы я предлагаю вам сделать следующее задание. Перед вами вещества или тела. Вам нужно определить, кто является кем. Кирпич, мел, железная кнопка, вода, сахар, проволока, свеча, химический стакан, стеклянная воронка. Вы уже знаете, кто из них является телом, а кто является химическим веществом. Прежде чем вы начнете изучать эту прекрасную науку, вам необходимо ознакомиться с техникой безопасности и четко следовать данным правилам. Вы уже изучали такие предметы, как технология, информатика, биология, и вы прекрасно знаете о тех правилах, которым необходимо следовать вам, уважаемые учащиеся, на этих уроках. Сегодня мы поговорим с вами о технике безопасности на уроке химии. И эти правила вы должны соблюдать вплоть до окончания школы. Первое и основное правило – приступать к проведению эксперимента можно только с разрешением учителя. Прежде чем приступить к выполнению эксперимента, внимательно изучите инструкцию. Помните, что все лабораторные и практические занятия необходимо выполнять только в халате или специальной одежде.
Запрещается есть, пить, пробовать вещества на вкус, брать вещества руками, потому что вы не знаете, что это за вещества, а вдруг они ядовитые, и вы просто отравитесь. Запрещается оставлять неубранными рассыпанные или разлитые реактивы, оставлять открытыми стеклянки с жидкостями и банки с сухими веществами. Помните, вам необходимо сообщить учителю или лаборанту обо всех разлитых и рассыпанных реактивах при получении травмы или плохом самочувствии, обо всех неполадках в работе оборудования. Запрещается выливать или высыпать отработанные реактивы в раковину. Для этого в кабинете химии есть специально отведенное место. После проведения практической или лабораторной работы вы должны сказать об этом учителю или лаборанту, и лаборант уберет за вами, то есть утилизирует данные реактивы. Дальше. Бегать по кабинету, шуметь и устраивать игры. Когда вы бегаете, шумите или устраиваете игры, вы можете случайно задеть либо какой-либо прибор, либо какой-либо реактив и при этом повредить себя. Обратите внимание на то, когда вы определяете запах вещества, вам необходимо от колбы рукой делать движение в сторону носа для определения запаха. Ни в коем случае нельзя подносить сосуд близко к лицу. Особое внимание обращайте на предупредительные знаки. Предупредительные знаки бывают разные. Например, огнеопасное вещество, взрывоопасное вещество, ядовитое вещество, едкое вещество, раздражающее вещество, радиоактивное вещество. Прежде чем вы приступаете к работе, вам обязательно необходимо ознакомиться с теми знаками, которые стоят у вас на колбах. Легковоспламеняющие вещества нужно использовать очень осторожно. К ним относятся спирт, газ, керосин, бензин, потому что это может привести к ожогам. Помните, что пользоваться реактивами можно только из тех склянок, на которых есть надпись. Если вы не уверены и не знаете, что это за вещество, вы ни в коем случае не должны брать его в руки и использовать его при проведении лабораторной работы. Помните, что при нагревании держите пробирку отверстием от себя, а также в сторону, противоположную от любого человека, находящегося рядом. Вы не знаете, как пойдет эксперимент, и может случиться так, что при длительном нагревании ваша колба просто лопнет, и это может привести к ожогам вашего лица или лица вашего соседа. Не склоняйтесь над сосудом с кипящей жидкостью, потому что жидкости бывают разные, и капли могут просто попасть вам на лицо и повредить его. Необходимо начинать нагревание сосуда постепенно. Сначала сосуд нужно нагреть полностью, а только потом нагревать то место, где находится вещество. Помните, запрещается выносить из кабинета и вносить в него любые вещества. Не допускается загромождение проходов портфелями и сумками. Они должны находиться на специальном месте. Запрещается вносить в кабинет и выносить из кабинета вещества и оборудование. Наливать и насыпать вещества нужно только над столом. Без указания учителя нельзя смешивать неизвестные вещества. Любой эксперимент нужно делать по инструкции, как это было в правиле номер 2. Поэтому соблюдайте эти правила, особенно это касается веществ, которые вам неизвестны. Обратите внимание на данный видеоролик. Ни в коем случае нельзя трогать неизвестные вещества руками, они могут быть едкими. Для того, чтобы использовать вещества, необходимо пользоваться шпателем или мерной ложечкой. Ни в коем случае нельзя смешивать вещества возле лица, иначе это может произвести к ожогам.
При попадании щелочи или кислоты на вашу одежду необходимо срочно смыть эти вещества под струей воды. Если у вас произошел ожог щелочью, то вам необходимо после промытия воды обработать данное место 2% раствором уксусной кислоты. А если это была кислота, то вам нужно обработать это место щелочью. При любом ожоге запрещается пользоваться жирами для обработки обожженного участка и красящими веществами, например, йодной настойкой или бриллиантовой зеленью. Место ожога обрабатывается этиловым спиртом и накладывают сухую стерильную повязку. Если ожог очень сильный, вам необходимо после урока обратиться к врачу. Особенное внимание уделите, как необходимо растворять кислоты. Запомните, уважаемые учащиеся, чтобы растворить кислоту, нам необходимо не воду добавлять в кислоту, а наоборот – воду наливать кислоту тонкой струйкой и при этом обязательно помешивать. Это необходимо запомнить и пользоваться этим постоянно, что льют кислоту в воду, а не наоборот. При выполнении любого эксперимента необходимо пользоваться защитными очками или определенным шлемом. При работе со спиртовкой необходимо помнить, что нельзя ее зажигать от другой спиртовки, потому что это может привести не только к ожогам, но и к пожару. При тушении спиртовки ни в коем случае нельзя на нее дуть, она у вас не потухнет, а необходимо закрыть ее просто колпачком. Запрещается оставлять без присмотра нагревательные приборы, потому что после проведения лабораторной или практической работы вам необходимо все электрические приборы вытащить из розетки. Почему? Потому что это тоже может привести к пожару. С вредными газообразными веществами работайте только под тягой в вытяжном шкафу и под руководством лаборанта или учителя. Приготовленный к работе прибор необходимо показать учителю или лаборанту, прежде чем провести данную работу. Помните, что по окончании лабораторной и практической работы обязательно вымойте руки с мылом. И запомните, что кабинет химии – это место повышенной опасности. Чтобы не получить травму во время проведения химического эксперимента, нужно неукоснительно выполнять правила техники безопасности. Некоторые из них вам могут показаться не очень важными или даже несерьезными, но пренебрегать ими нельзя. Если вы не усвоили эти правила, не входите в лабораторию и не работайте в кабинете химии. Ваше домашнее задание. Первое. Прочитать практическую работу номер 1 на странице 10. Выпишите первые 10 правил, которые там написаны. Второе. Выучить правила на странице 11. На этом наше занятие закончено. Спасибо. До свидания.